Поехали можно. Так, материал бархат называется, да? Да, встречу. Оверлок Шунфа 7,57, но работаем как трехниткой. Так, строчка шикарная. Материал бархат. Все. Да, сейчас мотор покажу. Мотор фрикцион. Мотор фрикцион. Работает отлично. Так, ну добавлю ссылку, там настройка есть, настройка оверлока, дифференциал и регулировка длины стежка. Ну и заправку ниток сейчас попробуем заснять. Тут понятно. И заправку ниток, если крутить. Вот так вот лучше видно. Так, чуть масла можно долить, конечно. Чуть масла надо, чтобы выше поплавок поднялся, но масло в глазке циркулирует. Так что, да, заправка ниток еще есть тут, как на пятинитку. Все, плиз, добавлю ссылки на другие оверлоки и заправка ниток Джек там есть. Плиз.